Проходит жизнь, шуршат ее страницы, мелькают дни, сплетаются в года, но прожитое вновь не возвратится, ни завтра, ни сегодня, никогда. А мы живем, как будто бы играя, как будто проживаем жизнь не раз, свои ошибки снова повторяя, друзей советы тоже не для нас. Всегда, во всем, мы только правы, другие виноваты всегда. Копим обиду, злобу, как отраву, и раним души близких мы подчас. К другим мы непреклонны и суровы, к себе же снисходительны всегда. Вдруг в чужом глазу соринку видим даже, в своем не замечаем никогда. Так может, люди, стоит измениться, взглянуть на жизнь, на прошлые года, простить других, пред кем-то измениться, стать лучше и добрее, чем тогда. А жизнь идет, шуршат ее страницы, мелькают дни, сплетаются в года, но прожитое вновь не возвратится, ни завтра, ни сегодня, никогда. Аминь.